Вы, наверное, сами видели. Секундочку. Итак, я продолжаю. Белый звуковой эффект это... Я забыл, что это. Белый звуковой эффект это... Ну... Как вам сказать? То есть подозрение, я так называю его. Поехали. Это был звуковой эффект подозрения. Так, это не будет эффектом считаться. Вот. 5 звуковых эффектов сегодня будет. Это как 6. То есть это как 4, только на 1 больше. Вот. Дальше у нас идет... Что дальше у нас идет? Ах, да. Это у нас... Вот так вот. Не знаю, как назвать. Ну ладно. Ладно, звуковых эффектов будет 4, я не нашел еще 2. Третий звуковой эффект это музыка. Сейчас она заиграет. Вы, наверное, слышите музыку уже. Да. Далее это комар. Да, комар. Кто бесит всех комар. Ой, он летает, он на мне, он летает. Как он здесь оказался? Ладно, я шучу, это звуковой эффект. Ладно, с вами был Тимур, всем удачи, всем пока.